ты долбоеб лезешь-то, блядь? Ебаный попуачий рот, блядь. Блядь. Стой! Пидорас, блядь. Куда съебал? Нахуй ты это сделал? Куда съебал? Тихо, тихо, тихо! Нужно помочь людям, Коля! Или они пьяные? Не знаю. Жизнь по своей сути трагедия. Мы исчезнем, не оставив ничего после себя с надеждой, что про нас вспомнит семья. Нам кажется, что Ты пидорша ебаная, сука! Ты ёб твою мать, блядь!
Опять мотоциклисты цапнули. Опа. Молодец, чувак. Что это как бы? Пойду еще за одной. Ну ты же обещал, что купишь вилки и все. Мама обещала, мама купила. И вилки. Наездился. Я что делаю? Пожизненно дисквалифицированный за нелицеприятные высказывания в адрес афроамериканцев отказался платить штраф в размере $15 миллионов, назначенный ему Национальной баскетбольной лигой, как сообщает СМИ. На стерлингов известный бокал. Что, ебанутый, что ли? Направил Доезжаем в свою дивизию. Езжай давай! Бля. Охуеть! Это ты куда едешь, ебаный в рот? Ты хули тормозишь-то, блядь? Мелко. Что он стал-то? Он тонет. Помочь ему надо? Он утонул. Ой, мы что, так же сейчас застрянем? Потом выйдет. Я никогда такого не видела, реально. У него ведь колесо, ой, труба была в У него воде. из салона вода вытекает. Кошмар. Мелко. И что теперь мы делать будем? Мама родная. Куда он